Добрый день, мои дорогие. Bonjour chers amis, Меня зовут Кадына Каяз, je m'appelle Kadina Kayaz, и я являюсь потомственной сибирской шаманкой. je suis chamane sibérienne en génération. И сейчас, по вашим многочисленным просьбам, я проведу ритуал. Et maintenant je vais faire un rituel spécial. Этот ритуал – это помощь вам в любом жизненно важном вопросе. C'est un rituel qui va vous aider pour résoudre des situations difficiles. Это помощь выздоровления, Par exemple, des questions de la santé это помощь в защите, ou la protection это помощь во взаимоотношениях, ou les relations humaines это помощь в том, чтобы реализовать себя. ou l'aide pour vous aider à vous réaliser. Когда человек встречается с какими-либо трудностями в жизни, эти трудности созданы влиянием темных духов. Parce que quand une personne rencontre des difficultés dans sa vie, c'est l'influence des mauvais esprits sur sa vie. И мы можем отделиться от темных духов, выгнать их из своей жизни и пригласить в свою жизнь хороших, добрых, светлых духов. Mais nous sommes capables de se débarrasser de ces mauvais esprits et inviter des bons esprits dans notre vie. И сейчас вы сядьте, пожалуйста, поудобнее перед экраном. Et maintenant, asseyez-vous, mettez-vous à l'aise. Я буду призывать хороших, светлых духов, чтобы они пришли сюда и помогали вам в ваших жизненных ситуациях. Je vais appeler des bons esprits pour qu'ils viennent et qu'ils vous aident à résoudre vos problèmes. И вам нужно будет делать следующее упражнение. Et vous devez faire des exercices suivants. Вы будете делать дыхание. Vous devez respirer bien. На выдохе выгоняйте, убирайте из себя темных духов. En expirant, on va essayer de se débarrasser de tous les mauvais esprits. Это духи печали, неудач, депрессии, неверия. Comme par exemple des esprits de la dépression, de la tristesse, de manque de confiance. А на вдохе открывайтесь и принимайте тех светлых, сильных духов, которые будут проходить через мою игру на хамузе. Et en inspirant, essayez de prendre dans votre vie tous les bons esprits qui vont venir maintenant quand je vais jouer de mon instrument magique, Khamuz. Это духи здоровья, это духи благополучия. Ce sont des esprits de la bonne santé, de l'abondance, Это духи любви. De l'amour. Итак, приготовьтесь, пожалуйста. Préparez-vous s'il vous plaît. Можете глаза закрыть или сидеть с открытыми глазами. Vous pouvez fermer vos yeux ou garder vos yeux ouverts. Дыхание глубокое и сильное. La respiration profonde. Начинаем. On commence.
И сейчас вы можете еще некоторое время побыть в гармонии, в успокоении, в медитации. Maintenant, vous pouvez rester encore un peu de temps dans la méditation, vous pouvez réfléchir, méditer. Ну а я прощаюсь с вами и жду на шаманских семинарах школы Тынбура. Et moi, je vous dis au revoir et je vous attends pour mes séminaires de Timura. До встречи! Au revoir.